Витая, сегодня Миранок начинается с кавы, хотя кто из путинских прихвостней не хотел, чтобы наступил этот ранок для суча, ну, для большинства сумча. Да, сегодня у нас у пятую ранку был, конечно, кардибалета. Я не знаю, там сколько шахетов летело, или 6-7, ну, что-то в общем, короче, сбивало их очередь громко, и автоматные очереди, и все. Ну, вроде, э, так как я просмотрела сводку, вроде ничего такого страшного не трапалось. Ну, вообще, никто там, по-моему, не погиб, не пострадал. Ну, это не точно. Я с утра проскочила трошки по, -по, сводке новостей по посольски. Ну, как-то так. Ну, надеюсь, что никто не пострадал. Даже вы понимаете, это, же может. Я не знаю. Как я ненавижу вот этих всех Русню, вот эти всех прихвостни, руснют, это, прости господи. Ну, не только я, це, ты, вы понимаете, вот это наша вся нация украинская, вот это так кляне, вот это так ненавидит, вот это так робы вот так все, чтоб, ну, вот в этом в мыслях, вот это, сколько матерей, сколько, э, скажем так, ну, люди, у которых погибли, и вообще, и бирные и, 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 скажем, войсковые какие идут, и ничего их не берёшь, понимаете? Боже, яких я их ненавижу. Все своими фибрами ненавижу, а. Это ж до какой степени надо, блин, работать вот так, чтобы уничтожать нацию. Это я твою мать, да что ж мы вам сделали, а. Боже, это такие засранные мозги у людей. Такие, ну, в общем, я даже не знаю, вы... цените не люди, а Понимаете, же караул просто. Вот был случай, да, от выкупации. Это на элементарном. Давайте я вам сейчас расскажу. Вот я вот так, знаете, ну, жила Жиночка в хате, да. Ну, обычно Жиночка, пенсионерочка, уже все. И ей в хату э, попал пушечный снаряд. Вы знаете, что у нас... Ну, это я, знаю, что один случай, так что я лично коснулась, это мама моей подруги. Ну, мама как раз не было тогда дома, она была в отъезде, но сам факт, что хату повредили, хата полностью разбита. И, соответственно, все же знают эту тузиночку, все, и ходят же там разговоры в, городе, что так вот так зарядили, все. И, и знаете, что говорят? Ну, украинские войскови зарядили эту тузиночку, за что же она же ничего такого не сделала, так все такие сякие, пересякие, так чтобы вам туда, чтобы вас и так, и прочее, прочее. А, знаете, а потом, как бы так по соседству, живет мужчинка такой, ну, пожилой, ну, как пожилой, ну, мужчина уже, возрасте, да? И он военковый колыщный. Я он говорит, что не был. Понимаете, сводки было, что попал в хату пушечный снаряд. Ну, как там они? Ну, вы поняли. С пушки. Ну, смотрите, Пушечный снаряд. Насколько он километров может выстрелить? Пушка-то, да? Ну, насколько? Это первый критерий. Второй критерий, да? Э, для того, чтобы попасть в этот дом, нужно, скажем так, информацию. Что это что в этой хате происходит, и прочее, прочее. Понимаете, это не просто так, что можно взять и сказать, да, давай, вот, у той хаты мне не нравится, да, вот, набрехать, мне не нравится вот, у той человек, вот там, в хате, вот, вот так, так и творится, и давайте зарядите. Не бывает такого. Переправляется 350 раз. Это все правильно? Правильно. Второй критерий. И, и, они кажут, и, и со стороны, скажем так, вот наши украинские, ну, понятно, Украина с одной стороны, а больше как бы с Луганской стороны стоят, да? И куда вот направление полета вот, снаряда, отку, от снаряда, откуда? Ж, до, какой степени они забыть у них мозги, что они верят, что он вот так снаряд выстрелил, вот так вода круг и вот так вот попал. Ну, ну, с другой стороны. И они верят, понимаете, начинают, да, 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 и начинают прочее, да-да-да, и прочее-прочее. Боже, как, какой ужас, что делает телевизор. Я не знаю, что с этими людьми потом делать. Как, я понимаю, что они переобулись на лету, да, скажем так, было наше там, ну, Украина там была, все они там прекрасно, не знаю, может, что-то там внутри червяк какой-то их там давил, ну неважно, то они переобулись, сейчас им хорошо, и, знаете, люди лишь бы не стреляли, так вот и Як переобулись? Я вообще не понимаю. А потом что? А потом они переобуются назад. Да? Это, это же караул, это, это, это же не, не люди. Это, и я даже не, не понимаю, что вот надо думать, понимаете? Вы включайте мозги свои. Думайте. И, и, и не только вот тем, что вы э, посмотрели, как э, сказать, вот эту п -п пропаганду и верите каждому слову. Вот это вы, вы, вы логику включить, вы сердце свое включить. Как, как, как это вообще идет? Тупое уничтожение народа, а вы считаете, что целое все о -о окей, да? Ну ладно, это все такое. Привет мне не передавали России. Представляете, у меня живут родственники в Сибири, в Сибири там. Я с ними не общаюсь с 22-го года. Что с ними не общаюсь? Так как у нас наступило вот это ранок ужасный, коли полномасштабное вторжение было, було в Украину, и, соответственно, в наш городок попала ракета. Ну, там, не знаю, по говорят, так... ну, не буду. Я ж на эмоциях звоню, що ж я общалась, вроде и дьяка там, и дядька у меня, да, там. Той, общ... на серу звоню на эмоции, ну что же вы, вы роботы? Ну, не так что, конечно, они могут там заработать, а? просто их, их не мнение, уже. вообще, ну, зачем вы это роботы? Вы знаете, мне не холодно там все ответили, ну, типа, а что, вы же допрыгались, вы же сами виноваты. Интересно, знаете, все. И меня связь с ними оборвалась. Оборвалась связь, и я, между прочим, еще и маме своей, и брату. У меня брат Лет, еще до, ну, скажем так, до войны еще уехал, с семьей там, то это самое. И в они как-то, ну, что-то общалось там, знаете, я не знаю, и это ну, мне так сильно Я ему запретила, и маме запретила, что-либо, какую информацию про меня и про мою родину, это самое. Если так, то, ну, еще, короче, вычеркнула их своей жизни, они меня, ну, короче, поскольку, поскольку. Все, отцы а привет передали. Да вы что, вспомнили? Вы, не, вы знаете, что Луганская область оккупирована, да, там часть, ну, большая часть, вы знаете прекрасно, вы знаете, что это сам, вы общались дуже тесно, вы, вы, вы все знали, и радости мои, и горости мои знали, и мои достижения, и провалы, вы все, ну, как, ну, родственники, мы общались, да, там, скажем так, все вот эти поздравления, все, ну, в общем, знаем, фотки высылали друг другу, что-то, ну, видно, что как люди живут и прочие и вот такие дела. А это же не общается, а это ну, э, я не знаю, это, как сказать, брат мой, я же не знаю, сказал или не сказал за нас, ну, я не это, о, сирена, ну, это же вообще, это уже, по-моему, друга за, за сегодняшний ранок, после того, как ото. ну, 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 я не знаю, ну, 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 твари и все, просто так, коли на это все кончится, я вообще не понимаю, ну, сам факт, что привет передали. вот так. Я что думаю? Может, мы каждого ранка введем такую рубрику кава с ранку. Если вам цікаво, приеднуть. Поразмовляем. Я что-то расскажу. Вы мне что-то напишите. Давайте попробуем. Ну, может, что из этого выйдет. Ну все, приеднуйтесь.